dikdik qorayır səbəb Сергей Андреевич, студент специальности маркетинг, выбрал данную специальность, потому что колледж находился ближе к дому. Веселый, смелый, эрудированный, сложный характер, рост 183 см, глаза карии, размер обуви половиной. Решил участвовать в конкурсе, потому что за него решили. Встречай. в принципе, аналогично, чтобы маркетолог серьезно то, что выбрали за меня. Я... Да, это просто так. Да. Ну что, я что я могу сказать? Я студент 97-й группы. Специальность этого как бы специальность выбрал автоматом, когда взяли на бюджет. Потом, то, что поступил, как бы, это тоже то, что рядом с домом. И учиться легче. Потом Фотография не верьте, это все, это не я. Ну, колледж мне нравится. Очень много хороших мальчиков. На девочек внимания не обращаю. Вот. Я люблю играть в футбол. Я, я хороший, не хожу по клубу. Потом, у нас очень хорошие преподаватели. Декан у нас хороший Наталья Борисовна. Преподаватель по коммерции у нас ну, очень хороший. Ольга Викторовне мне просто отдельное самое большое спасибо, потому что она очень хорошо дает книжки и очень хорошо, так сказать, описывает штрафы очень хорошо. Ну, самому. Ну, стоит лучше? Всем желаю удачи, здоровья, счастья в личной жизни.